Друзья, у нас еще одна новинка. Камин Бельгия. Камин без очага. То есть внутри просто такая вот витрина. Тоже очень такая интересная тема. В данном случае центральная часть с полочкой черного цвета. Можно сделать цвет камина. Тут возможны любые варианты. Можно с дверкой сделать, с двумя дверками. Можно со стеклянными дверками, с деревянными дверками. То есть любые ваши фантазии. В данном случае открытая ниша. Пожалуйста, можно ставить туда свечки, книжки, бокалы и так далее. Любой понравившийся на нашем сайте камин можно сделать вот в таком варианте, без очага. В данном случае цвет дерева слоновая кость с золотой патиной. Как обычно, мы используем только натуральный шпон дуба, хорошие итальянские эмали. Кому понравился данный камин, звоните, сделаем вам такой же. А может в любом другом цвете, в любом другом размере. Кто ищет себе камин, либо такой вот камин-витрину, либо шкаф на заказ, либо тумбу для телевизора, пожалуйста, сделаем. Звоните, пишите, ставьте лайки. Лайки мы очень любим. Подписывайтесь. Ждем ваших заказов.